Всем привет! На этом канале вы увидите Skywars, Bedwars и всякие прочее. А сейчас Дима расскажет что-то. Дима, скажи привет. И пытайся выиграть. Так что поехали, смотрите и наслаждайтесь. Меня уже сразу с лука начали стрелять. Всем привет, с вами я, Лиза и Дима. Сегодня мы на Skywars. Ну, уже как видите, играем на Skywars. А я еще ни одного не убила. Ну да, вот смотри, какие-то люди. Сначала меня хотят бить луком, а потом уже Тима мне предлагает. Тим. Ну ладно, Тима. Сейчас напишем. Ой, ты что, невидимка? Он, мне кажется, невидимка. Чё, где? Мне подлагивает чуть-чуть. Ты где, на центре? Я тоже еще нет. У меня блок. Одним не упали. Ой, блин, меня яйца... Смотри, Дима, меня яйцами скинули, а я еще раз возродилась. Чел... Мамочки, он все поломал. Это не стреляй, меня яйца. Не знаю, кто именно. Ну, блоков нету просто. Нет, блоков нету, что-то строить, конечно. Если он сейчас стартанет, я его сейчас падаю. Не знаю, я еще полез здесь. И делаем снова. Просто... Знаешь, как это просто? Знаешь, как повезло. Наверх не лазил. Не понимаю, почему он наверх не полез. Какая у него бронька, примерно, скажи? У него.